Вот она. Там внутри полтинничек. Хорошо видно. И вот в этих кустах я его приныкаю. Народ, привет! Опять тема холодильничков. Особенно Кременчуг, привет. Показываю сейчас опять, как можно заработать. Это как дополнительный заработок. Опять говорю, это не основной. Выбираем холодильники и смотрим. Смотрим здесь Саратов 400 гривен. И чуть-чуть ниже Донбасс 400 гривен. Вот показываю. Так, 400 гривен, в принципе, довольно-таки неплохая цена. Открываем Донбасс. Какая-то Наталья продает. Так, описание небольшое. Там на дачу, там все такое. Ну, за 400 гривен можно и не описывать его вообще. Несколько фоток. То есть, что тут смотреть? Если он рабочий, то надо просто забирать и все. Сейчас покажу вам Саратов. Саратов. Холодильнички. Так. И вот второй холодильник. Тоже та же Наталья. Тоже в связи с выездом. Хороший холодильник на дачу. Вообще одна фотка. То есть, ну, если опять же он рабочий, то что его фотографировать за 400 гривен? Его просто надо забирать. Вот так. Ну, много времени не прошло, я их просто взял и забрал. Оба. За одну ходку в вот эту машину влезли два холодильника. Такой Саратов. Вот такой холодильничек. В принципе, неплохая. Неплохо себя, короче, чувствует. Так, вот я их выставляю. Вот я выставляю Саратов. Вот я выставляю Донбасс. 1100, 1400. То есть, чтоб неплохой наварчик был. Просто забрал, отвез в гараж, и они там стоят. Вот по поводу гаража за 450 гривен. Я вам потом еще видео сниму. Ну, такая ситуация. В общем, смотрите. Вот вам Донбасс. 1400. Такие фотографии делаем. Да, конечно, чуть немножко поцарапал его. Ну, ничего. Так. Морозилочка. Холодильничек. Компрессор. То есть все в адекватном состоянии. Можно продавать. Ну и Саратов. Описание тоже у меня небольшое. Такие фотки. То есть морозилка, полностью холодильник. Так, дверь. Такое, короче. И компрессор. Сверху можно даже что-то положить. Интересный холодос. Небольшое описание. Как я сказал. Ну, в принципе, это все. Ну, короче, что я вам могу сказать. Один холодильник я только что провалил. Это был Саратов. Ушел за 1000. За 1100 не получилось, потому что пришел, а начал открывать, показывать, что холодильник работает, там туда-сюда. И у меня дверца морозилки тупо выпала на пол с рук. Я начал ее открывать, она тупо упала. Ну, ничего, такое бывает. Говорю, ну, тогда придется уступать вам соточку. Ну, в общем, за 1000 я его провалил. Будем смотреть дальше, что будет. Остался Донбасс. И вот я сейчас опять возвращаюсь сюда на OLX. И Саратов мы сейчас деактивируем, так как он уже уехал у нас.
Доставки у меня не было, но тем не менее за 1000 пойдет. Вот так вот. Ждем дальше. Так, в общем, провалил я этот холодильничек. Второй Донбасс. Ставил 1400, но удалось продать за 1200. Там немножко сторговался, там давно, короче, его поставил, что-то он долго висел. Не захотел, короче, чтобы он дальше висел за эту цену. Убрал, поставил 1200. Ну, приехал человек и попросил отвезти его в церковь нашу, на электростанции. Ну, говорю, лады, без проблем. В общем, сделал ему доставочку туда-сюда. В общем, за 1200 я его полностью провалил. И какой у нас итог? За 800 гривен я купил 2 холодильника. Оба по 400. Саратов и Донбасс. И получается, один я провалил за 1000, второй за 1200. Минус 800. Итого 1400. Ну, уберем тот момент, что я попросил человека помочь мне их спустить, когда покупал. Я ему заплатил 100 гривен. И еще минус то, что транспортные расходы там на газ туда-сюда, ну максимум 100 гривен еще можно убрать. В общем, на все про все штука гривен. Штука гривен и навар в итоге 1200. Ну, в принципе, не напрягаясь. Так что, товарищи, такие дела. Так, друзья, в общем, смотрите, куда я направляюсь. Не знаю, кто поймет, кто не поймет. Бутылочка с подживчика. Вот она. Там внутри полтинничек. Хорошо видно. И вот в вот этих кустах я его приныкаю. Так, и как это выглядит? Это выглядит вот так. Вот так. Смотрите. Такая ситуация. Кому нужны денежки, приходите, забирайте. И ждите следующих видео.